5 лепестков у ветра синей горы на востоке. Нежные цветы у него розовым туманом зовутся. Вдыхай, возвращайся в детство. Там на высокой горе маленький народ зачарован розовыми цветами. Я сосчитала 5 их, простой такой формы, но после все возвращалось смотреть на розовый ветер. Когда жестокое время резало землю рвами, чтоб никто не пробрался к синей горе на востоке, где ветер смеется над нами розовыми цветами. 5 лепестков я считала, простой такой формы. Тонкие нежные стебли вьются, знают дорогу каждому сердцу детства. Там малый народ зачарован. Ты этот ветер знаешь, он не боится время, что ему рваные земли. Он на горе той синей, что на востоке. Помнишь? 5 лепестков ветра.